Всем привет, с вами я Дарина, и сегодня я буду показывать, как сделать карандаши для куколок. Для этого нам понадобится, ну, в моем случае я не зубочистки делаю, а просто по моему методу понадобится бумага белого цвета. Дальше ножницы, клей и фломастеры. Ну, у меня фломастеры совершенно, поэтому будет так. Давайте же приступим. Берете бумагу, отрезаете размер, который вам нужен. Ну, где-то сантиметра, вот как у меня. Сантиметр. Даже сейчас я могу вам померить. По-моему, это и будет сантиметр. Ой, Osionfish. Это 2 сантиметра и 5 миллиметров, миллиметров отрезаете вот. Потом, когда вы отрезали, и какая у вас там будет длина, сколько вы хотите делать карандашей, когда вы отрезали, вы должны... У вас должно получиться Соднуть у вас должно получиться 1 сантиметр 7 миллиметров, вот. вот здесь 1 сантиметр 7 миллиметров, И отрезать пополам. Тогда у вас получится много-очень много карандашей. Вот берете, отрезаете. Вот все я отрезала, вот чтобы получились две палочки линенькам тоже понадобится берете любую из отрезанных вашим ваших с бумаги почти карандашей берем и должны вот по чуть-чуть отрезать не знаю может по 5 миллиметров будем отрезать так вот, вот берете вот, например, вот столько, вот столько вот, например, берете и сгибаете просто вперед или как гармошку, но я делаю вперед. Я решила вам это показать, поскольку, мне кажется, не все знают, как делать карандаши. Ну, те, кто только начали снимать или те, кто хотят научиться. Поэтому я решила так показать, как можно это сделать. Теперь отрезаем. отрезаем по чуть-чуть. Сейчас чуть-чуть надо сдвинуть камеру. Вот. Берем, отрезаем. У нас уже получается 5 карандашей. 6. 7. 9 карандашей у нас уже получается. Вот. Вот на такие вот мелкие должны были порезать. И также можно сделать со второй, но это будет много уже 9 карандашей и так куча. Поэтому не нужно. Дальше нам нужно брать и скручивать. Мы можем скручивать вот так. Будем скручивать. Сейчас я вам покажу. Можно взять чем-то скрутить. Или просто. Вот сейчас вот, вот так скрутить просто обычным трубочкой обычной. Потом э, взять можно даже взять и отрезать треугольником. Вот застроенные сделать и так со всеми карандашами но я вам покажу только на одном потому что если все буду показывать это будет много вот можно потом взять клеем но лучше не с кисточкой клей а карандаш но как у меня он уже кончился поэтому я пока буду так этим пробовать Вот можно взять на руку. Полностью смазать. И сделать нормальный карандашик. Сейчас вот оно склеивается. вот это у нас основа для карандаша вот получилась склеенная так можно со всеми карандашками сделать ну и потом разукрашиваете берете любой фломастер или карандаш любого цвета лучше фломастером красить Выбирайте небольшой фломастер. Ну, давайте, например, сделаем синего цвета. Синего цвета будет наш карандашик и красите кончик, как у обычного карандашика. Может с первого раза не получится, но нужно пробовать. Сейчас. вот вот так вот кончик закрасили и обводим но я думаю что все не будут делать именно с бумаги а всем нравится делать зубочистки поскольку там уже есть основа ну, если кто с бумаги, просто получается намного лучше. Просто некоторые люди, которые не хотят делать, ну, может, у кого-то бумаги нету еще. Но если вы хотите делать карандаши, у вас нету зубочисток, то я рекомендую вам сделать так. Или если вы хотите подождать. Просто берете. Прошу прощения. Так, сейчас. докрашивайся быстрее. Он уже... Просто он это долго нужно красить. Достаточно долго. Утомительное занятие. Сложно все это вот так вот надо сидеть. Вот, сейчас я вам покажу результат нашего карандаша. Вот. Получился маленький карандашик. Можно сделать даже это может быть и ручка. Вот, вот такой красивый карандаш получился. Также можно сделать э, остальные все карандаши также с этих бумажек, только скручивать их не вот, вот так вот, а не горизонтально, а вертикально скручиваем. А то они получатся короткими. А у меня вот длинный, это длинный 7 миллиметров и 1 сантиметр получается. Ну ладно, всем пока. С вами была Дарина. Подписывайтесь на мой канал. Пишите комментарии и ставьте лайки, если вам понравилось это видео. Я думаю, вам оно понравилось.